Ой, девочки. Ползу, девчата. Пани ползунья приползла. Оля написала: опять купи сахара. Вот. И там еще, наверное, штук 5 пистонов есть. Девочки, залила квас в эту же дюрджу. Вы поняли? Ну, он светленький что-то. Ну, наверное, так и будет. Девочки, что будет, то будет. Добавила по ложке меда. Сахара ж нема, а он мед. Вот, сейчас покажу. Докажу. То я даже не закрыла, чтобы ложку облизать потом. Бо ложка вся в меду. А я сейчас пока не хочу. На сладкое не тянет. Вот. Ну, хай побродит. Если что, мы с Олей выпьем. Мы же не для женихов делаем. То им надо повыпендриваться, чтобы цвет был, газ был. Нам и так сойдет. Та же брага, водички и по ложке меда заколошматила, и все. Перелица под стирушку сделала. Девочки, сегодня купила. Вот это. Стояла долго, не было продавщицы, минут 10. Принимаю товар 5 минут. А мы стояли там, дядька один стоял, а еще второй дядька стоял и девочка впереди меня. И мы вот это стояли с этими дядьками, болтали. В общем, девочки, ну я захотела. Ребро, цена одинаковая. Что ребро, что вот это вот почеревок, только без шкуры. Мясной. Я хотела, думаю, ребро взять, кусочек вот такой, знаете. Думаю, я не знаю, что. И вот оно, а что мне с него делать? Ну, сейчас разрежу. Ну, тут одно мясо, смотрите. Я люблю, чтобы, конечно, было жирнее. А что делать? Я уже, девочки, поставила казанок, сахар приготовила с постным маслом. Думаю, сейчас его сделаю коричневым. Я даже не знаю. И дальше что? Картошку. Вчера сделал. 2 ложки съела. Ой! Не знаю. Дивлюсь я на небо, там та й думку гадаю. Чому я не сокіл, чому не літаю. Ножики вже тупые, ножики. Ой, чики-гики, маму, чики-гики, папу. Девочки, вот так все время всю жизнь вспоминаю, как ножи беру точить. Так вот это и вспоминаю, чики-гики. Мальчик игрался ножами, чики-гики, маму. Ну что, девочки, и морковку почистила, и 3 цибулины почистила. В общем, чикаю. А что я ну и вот я почикаю сейчас. И дальше что? Я думаю. Девочки, мне лучше его то перекрутить. Все, какие-то крутелыки делаю. Ну, я его сейчас почикаю, и шо? Жевать мясо. Девочки, я же, по-моему, вам говорила, и многие написали, что тоже любят мясо больше в виде фарша. Так что я не единая. Ну, сейчас, значит, перекручу. Ура! Давно мясорубку не мыла. Вчера. Надо уже ее и не менять, хай так и стоит. И мыть не надо. Нафиг это мытье, когда опять засирать надо, включать розетки. Ай-яй, жизнь, девчата. А вы говорите. Я веселая. Я уже сумасшедшая, не веселая от этой жизни. Ой, девочки. Ой. Девочки, что значит, когда хоть поспала полчаса каких-то? Уже совсем другая. Я вчера, девочки, вот такая вся. То ли воля, то ли неволя. Так и не... Девочки! Ой! Ой! Ура! Я батарейки купила в той сумке. Теперь буду в ней тягать. Вот, наверное. Ой, а если сумку поменяю, то они там и будут лежать. Купила 2 батарейки. У меня аж глаз задергался. Вот такое я вспомнила. Фу, но я поставлю. Может быть, завтра. Я пошла за мясорубкой. Думаю, куда я уже рванула. Так, казаночек надо отставить.
Отбой. По казанкам отбой, девочки. А может и не отбой. Малыш, Дик, везет вам. И вы еще прицепились на мою голову. Мне мало людей, так родичей. Так и вы еще породичались со мной. Знали, с кем родичаться, да? Он борщ. Дик, ты только что грыз коробку. Я насыпала борща. Я посмотрю. Девочки, насыпала борща. Вот так коробочку выгрызал. Думаю, ой, вот это да. Собачка переродилась, захотелось борщица. Насыпала. Давай, вперед, холодненький. А зачем? А мыска мне еще надо. Давай, Дик, налетай. Подешевело. Ой. Давай, Дикуся, я посмотрю. Мне хочется посмотреть. Какой ты аферист. На всю голову. Давай. Девочки, я перекручу. Жевать мясо. Мне так оно уже надоело что-то жевать. Я только что семечек так наживалась, а что ну их в баню. Уже жернова болят. Так, девочки, вперед за орденами. И вот тут 600 грамм. Прокручу быстро. Вон оно как пуля. А мясорубки сделали, да, девчата? Золото. Не успевай кидать, вылетает все. Давай. Ты намного накидала. Да давай. Все. Девочки, наверное, я вас пожалею. Хотела... Пожалею. Перекрутила. А что дальше, я не знаю. Есть одно яйцо. Девочки, честно. Сейчас беру только все приправы. И буду думать, что его робить. Девочки, даже пол морковки перекрутила. Одну цибулину и пол морковки. Меленый, душистый. Пошел. Это хоть быстро все готовится, а то мясо. То, нахера оно, то, извините, тушить, да? Мы шо? Тушеное мясо. Надо дело готовить то, что больше любишь. Как будто я его, девочки, много ем. Оно у меня все сквозь пальцы проходит. Ой, девочки. Я колбасы он поела с хлебом, с этой зарчицей диджонской. И мне хватит мне. А мене хватить. Я багато не їм. Так. Так что казаночек хай стоит. А что я буду в нем делать? Ну, морковка, лук, фарш. Все. Да. Большинства ничего не надо подкинуть сюда. Что сюда? Сухарей подкинуть. И что дальше? А сухари только вкус дадут. Я чуть-чуть, девочки. Я уже знаю, что я сейчас сделаю. Где сухари? Девочки, вы говорите свистеть. Как ты свистишь хорошо. То вы не слыхали, как я свистеть умею, девчата. Свистнуть? Ой, будете меня потом обсуждать. Скажете, во, босячка, и свистит, йот красоте. Человеку столько лет, она вот так себя ведет на весь белый свет. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три. Приглашайте свистуном. Девочки, всю жизнь свищу и буду свистеть. И денег никогда нету. Ну и не было, чтоб их не было. Один раз в жизни. Ну, может, два. Что одалживала, да.
А так, по чуть-чуть всегда есть. На покушать есть всегда. Меня хлопцы свистеть не могут, а мама может. Чему научилась в детстве, до сих пор умею. Это как за веночки, я вам только что говорила. Только так, не судите строго. Не судите меня, люди. Я любила и люблю. Девочки, мне спать нельзя 2 часа в сутки. Видите, как на меня сон действует. Вчера сидела, я сама видео смотрю, особенно первое. Девочки, поверьте, утро такое было. Ой. Ой, сначала с вечера до полночи, а потом где-то с 4:30 утра погнала. Что вчера я вообще, я там пришла, сидела. Думаю, не, наверное, я не хочу не готовить, а маме ж. Ой, еще же сказала, что Вовку постаралась, я думаю, покушает, с собой возьмет, или тут хай остается. Кому оно все надо, девочки? К собакам, видите, они как привыкли сами к людям, как к собакам относятся, и к ним хотят, чтобы так относились. Не хочу. Такое я вчера говорил, что я сидела, я вот так за голову взялась. Ой. Тут не хочется, девочки, говорить, вписывать на пьянку. Слышите? На меня мужья так не крякали, как родной брат. Девчата, поставила, пошла за своей любимой терочкой. Вон у меня 2 новые, новенькие. У меня терки и доски есть новые, я не люблю их. Я не люблю, я люблю тебя, жизнь. Ла-ла-лай, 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 ла. Девочки, как всегда все. Лук, морковь, как будто что-то новое кто-то придумал. То сосед, тот дурачок, думает, который то забор, что камни натягал, думает, что она тут, что они тут, вот это гуляют каждый божий день, и стыда, и совести нету, уже и свистят. Вот то денег там, боже мой, я уже представляю, какие там столы накрыты, ломятся, каждый день она здесь поет, уже и свистит. Ну, он уже слыхал 100 раз, как я свистела. А что мне еще делать? Мне только осталось свистеть. Вита со Швеции, помнишь? Мои свистки у тебя дома. На Кассиора, девочки, у меня Вита. Она в комментариях есть тут. В Швеции живет. А она скажет. Ой, мы с ней тоже, я к ней когда приезжала. Ну, у нее же ножички больные, я вам рассказывала. Приезжала, кушатки наготовлю, мы с ней как сядем, и поем, и музыку включим, и танцуем. То она танцует, сидя, как она меня смешила, боже. Я до всыку реготалась. То я ее посмешу, встану, потанцую. Да. А что горевать? Мы и так отгоревали всю жизнь. То мы, девочки, когда с женихами серьезные, они нам на нервы действуют. А как только на волю выскочили, в пляс, в свист, кубарем плюки вот так. Ой. Ой, девчатка. Девочки, вот то. Девочки умоляют за свит. Ну, не обсуждаю, но я свистеть умею. А кому мне посвистеть? Вы сейчас теперь мои зрители. Художественный свист теперь будет через день. Девочки, жарится морковочка, цибулька. Пасту я вчера купила, видите? Акция в АТБ.
Сейчас пожамаю вот это и покидаю водичку с томатиком. Вот это, и хай протушится. Я себе, думаю, возьму в судочке маленьком. Чуть-чуть. Ой. Ой, Господи, дай мне силы. Девочки, спускалась из коридорчика, когда сюда шла. Вот колокола в монастыре били. Я сколько спускалась, только это, Господи, Боже мой, родненький. Так же зацвело все. Дай только мира на земле. Это ж ты руководишь этим, ты ж знаешь все. Все в твоих руках. Как ты захочешь, так ты и сделаешь. Я так уже Бога прошу. Сколько людей страдает от всего. Господи, услышь меня. Все. Девочки, хоть брала миску, а получилась кастрюлька. Вот так. Зачем оно одного и того же цвета? А уже тут мясо кручу, смотрю, ручки отломаны. Ну и шо? Оно ж чистое. Что в мисочках особенно. Ой, девчатка, спасибо, что вы у меня есть. Наслушались свиста. Звиняйте, що не так, або що. Душа поет, а сердце плачет. Та-ра-ра-ра-ра. Ой, сильно большой огонь. Вода и медные трубы. А сказка хорошая, да? Огонь, вода и медные трубы. Ну, все сказки хорошие. Ну, по-моему, все сказки Роу, да? Роу, там, Птушко. Или Птушко это режиссер был? Кинорежиссер, да? А Роу? Или Птушко и Роу, они разные, что там, ну, вот эти сказки, да? Ну, я знаю вот эти два сказочника. Это Роу и Птушко. Лучше уже сказок нашего времени нету. Я все сказки пересмотрела. Дети мои все сказки до сих пор любят. Они вот эти... Я как увидела недавно мультики вот эти современные. Ёпарас, это девочки, что это такое? Мамочки, ну, молоденькие, что же это за мультики вы ставите? Деткам, вы что? Вы же на этих мультиках не выросли. Там не поймешь, это человек, это животное, или насекомое, или инопланетянин. Вообще, я как увидела, и то я увидела, это не посмотрела, я видела в ТикТоке, ребенок смотрит телевизор. Ой, думаю, ёпарасоте, как они смотрят, девочки? Они же даже не моргают. А им по полгодика они уже вылупляются в эту ерунду. Так, ну, представляете? Это кошмар. Не поймешь, какие-то заразы бегают, непонятного вообще. Не носы, а лейки какие-то у них. Вот эти, что лить, квас переливать. Ой, комедия. Открываю томатную пасту. Открыла, слава богу. Вот эта паста хорошая. Пахнет. Вот пахнет. Я на хлеб даже хочу намазать. А вот у меня и даже кусочек хлеба. Попробовать, это тот вкус или не тот вкус. Когда мы в детстве, помните, мазали на хлеб и солью присаливали. О, ложку положила. Ложку положила, девочки, и свистун сахара. 1 свистун на пасту. Вот, честное слово, 1 свистунок. А я их 3, а 2 вот остались. Желтый и красный сюда. Девочки, делаю классику. Наливаю водичку. Я думаю, я права. 100%. Насыпала приправочки. Кину лавровый листик листиком. Листячком.
и все. Хай закипа, а я покручу фрикадельки. А, я ж хотела попробовать просто кусочек, девочки, пасты. Сейчас. А девочки вкусно было. Да, девочки, я даже уже, когда жила, я жила в полуподвале, первая моя квартира была, 3 года. Ну, рядом дом, а потом перешла уже в этот дом, где я. Окна друг напротив друга. Ну, так завод мне разрешил жить. Сначала там пожила. Так когда я даже там жила, я помню. Вот так, что-то как захочется, что-то такого. А шо, пойду в холодильник, гляну, о, пасты с хлебом. Ой, как вкусно. А еще пасту я всегда, помню, пол-литровые баночки были. Покупала, вот то куплю. И масличком сверху заливала ее. Наверное, чтоб не плеснела, да, девочки? Для этого мы это делали. По-моему, да. И вот то, как намажешь на хлебушек, а еще с масличком с этим. Да, так вкусненько. А в детстве то вообще мы мазюкали. То хлеб с сахаром. Я помню, хлеб с сахаром вот так насыпала себе много, девочки. А на улице кран у нас же во дворе был. Вот. И пошла, ну сколько мне лет, 10 было, наверное, я запомнила это. И я вот так сахар держу, еле пошла с ним, с хаты вот так вышла, до крана дошла. И поставила, ну возьми сначала, ну дитё, что вы хотели. Возьми сначала воду настрой, да, а потом подставляй хлеб. Я подставила, и вода как шуранула и смыла. Я так запомнила. Я так смотрю, сахара нет. Так я потом, девочки, никогда до крана не подходила. Набирала в рот воды и вот так стояла, поливала сорта, капельки делала. Да. А ну. Вот что-то есть, но... Да, кисленькая, сейчас солененькая. Вот. Раскомка, знаете? Но не тот уже вкус. Вроде бы что-то напоминает, но ничего. Кушать можно. Я воды наберу для рук. Девочки, вкусненько. Вот так что-то захочется вам. Когда токсикоз начнется. Вставайте, мажьте, присаливайте. Погасит немножко токсикозик, девочки. Ой. Я хочу сюда поставить казаночек. И хочу тут накрутить какие-то крутелыки, девочки. То лукелыки были, а сейчас будут крутелыки. Сейчас закипает. Ой, крышечка упала. Ольга Петрівна спешить. Ольга Петрівна спешить. Так, девочки, закипела. Моя красота. Смотрите. А что, плохо? Сейчас сюда накидаю вот этого. Ой, пахнет, уже можно кушать так. А что с ним? Сейчас много крутеликов накручу. Или посмотрю. По настроению. О, так, что-то мне не с руки, да? Надо вот так. Что же я сюда тянусь, когда мне там неудобно. О, вот это оно, правильно? Мы же еще нормальные. Вот этот шнур надо подвязать. Так ненавижу, когда шнурье лежит на полу. Моешь, заметаешь, а оно валяется под ногами. Надо замотать за трубу туда. Но это не сейчас и не сегодня. Прямо сейчас подскочила, бегом упаду на пол и буду шматовать шнуры, в порядок приводить. Ну, горячее кидаю, оно сейчас сразу. И сейчас покипит, да, девочки, с полчасика. -то. И нафиг мне надо вот эти мясо тушить. Я вчера уже наготовилась. Бляха-муха. Нема ни хера. Ой. Ну и хорошо, девочки. А так бы что я делала?
Не знаю, что с травой уже делать, девочки. У меня нет сил. Надо кого-то просить, чтоб мне в порядок привели. А кого, девочки? Никто не захочет даже за деньги. Вон, пол родни не работают. Попросить кого-то? Ага. Во-первых, не захотят, а во-вторых, лучше чужого заплатил и хай идет. И просится на следующий раз, потому что человеку надо заработать. А своих не отделаешься потом. Я права? Права. Еще и нервы натрепаешься. А потом калитку откроешь, под жопу как дашь. Я права, девчата. Как всегда. А кого? Нема на примете. Все ходят или доходяги какие-то несчастные. А нема никого у нас, девочки. Все попрятались. Ни наркоманов, то наркоманы бегали. Ни наркоманов, ни алкоголиков. Никого. Все. Одни порядочные ходят. И бабы. Все исправились резко. Только Вова мой. Непонятно. За какие дела? О, тоже талант. Вот так вот. Я вчера на него вот так сидела, не смотрела же так в упор. А вот так вот гляну. Боже, девочки, сбуханный такой. Это вот то, как он с нами был, вот то, когда он пошел до цары на день рождения. Это он, наверное, не выкисал с тех дней. Кошмар, как вот жрать не хочется. Как не хочется хорошей, нормальной жизни. Да даже с нами вот прийти, поговорили, да, посмеялись, поплакали, что-то пообсуждали. Какая жизнь тяжелая. Мы уже все в таком возрасте. 3 человека нас родных осталось. Блядь, вашу мать, что же это такое? Фу, блядь. Что же это такое? Почему так всю жизнь? С сыном не ладят. Гонит на него и маты, и все. Он такой же самый становится, как и он. Такой же самый будет. С работы погнали. Хорошо, что хоть не по статье, девочки. Такая работа, в магазине работал. 30 тысяч зарплата. Это сумасшедшие деньги. Это моя пенсия за год, он за месяц зарабатывал. Это мало на одного. У тебя же ни семьи нету, ни детей, никого. У тебя твой папа это дурбецела, и ты вдвоем. Вам что, на питание 5000 не хватило? А на остальные деньги одеться, обуться, а не бухать, пробухивать. А потом тетя Люда дайте, то покушать, то дайте денег, одолжите, то еще что-то. Кошмар, девочки. Как так? Я не понимаю, девочки. Тут мы прожили, да, вот и вы там сколько. Хорошо, если со всех, кто у меня есть подписчиков, девочки, вы там, ну, может, 10% хорошо прожили жизнь и живете дальше, продолжаете. Что все в порядке у вас и с мужьями, все. В основном же мы сами тянем эту лямку всю жизнь. И тянем ее, и нормально, и с детьми мы пооставались. Да, без мужей, кто овдовел, кто разошелся. И мало кто пропадет, сбухается. Ну, у меня на заводе у нас вот многие посбухивались после того, как завод закрыли. И поумирали, и дети их не поумирали.
Вначале детей похоронили, а потом и сами киберлыкнулись. Я как узнала, девочки, такие бабы были, знаете, деловые, такие в цехе, знаете, такие ходили руками и ногами, мотыляли. Строили себя что-то все в золоте. А потом завод закрыли. Я, девочки, как начала их встречать, как начала через кого-то узнавать, у меня крыша поехала. Что водка делает. Одна двоих детей похоронила, дочку и сына. Вообще кошмар. Одна сына похоронила. Ходила, валялась. Я ее как встречу, как встречу. Ой, думаю, кошмар. Вы ж такие были на язык умные, такие бабы были. Что ж вы вот это с собой поделали, бляха-муха. Сейчас, девчонки, сполосну. Девочки, ползу. Тащу каструли. Крышечку на казанок. Там женщина спрашивала, крышечка где от казанка. Я не знаю, где она. Может, кому-то давала, не вернули. Я же вам говорила, что соседке как-то давала казанок большой. А она мне потом его не вернула. Я приду, она все в нем то готовит, то готовит. Но мне же неудобно сказать, ну давай высыпай, и я пошла. И так приду, опять что-то в нем кипит. А потом как-то пришла, говорю, дай мне казанок мой. Так ты же его забрала. Я говорю, я его не забирала. Я все время приходила, все хочу тебе сказать, дай казанок, дай казанок. А у тебя все время что-то, Люда, ты забирала, вспоминай давай. Я и пошла, что мне вспоминать, когда я знаю. Вспоминай. Девочки, квас последний. Стоял сколько раскрытый и газированный. Ой, вкусный какой. А что ж я поставила, а не подпалила. Крышку накрыла на какие-то, девочки, фрикадельки с сухарями. Так, поставила кастрюльку. Сейчас почищу картошечку. Там 4 картошинки, я их почищу. Так, девочки, поставила я, почистила 4 картошины было. Девочки, а это пахнет. Как хорошо, что я перекрутила мясо это. Этот почеревок. Вы же видели, оно не почеревок, а мясо одно. Вот это по 145 гривен, девочки, килограмм. В миллион раз дешевле колбасы. С чего это мясо сделано, так? Где оно выкормлено? Колбаса и с этого не сделана. 145 гривен, что плохо? Вон пол кастрюлечки, пол казаночка с подливкой, с такой пахнет, девочки. Все-таки, когда перекрученное, когда сделано вот так вот, как на котлеты, оно вкуснее и пахнет. Вот я сейчас открыла, понюхала, вот это кипит. А? О, и 4 картошины. Все, тоненько села, почистила. Больше нема картошки. Хватит. Он поставила кипит. И квас. Ой, какой квас, девочки. Я столько лет потеряла. Квас не делала. Ну, покупала это. Я как куплю, оно такое невкусное. А все ж думаю, что квас. Он же запомнился, какой квас вкусный. Девчоночки, спасибо вам огромное, что вы уделяете мне время. Я думаю, я вас не огорчаю ничем, правда? Я желаю вам всем только здоровья, особенно деткам, внукам вашим, особенно деткам. Да и вам тоже. И нам надо и здоровья, и пожить подольше. Что мы в жизни видели? Тянулись всю жизнь.
А сейчас еще такое. Вот сколько горя на земле. Там затопляют все, там бомбят, там еще что-то. Ну что же это такое, девчата? Ну, нам выпала доля. Сирена. Сирена за сиреной. Можно? Я уже не могу. У меня скоро крыша поедет от этого. Спасибо, девочки, за внимание. Будьте здоровы. Самое главное мира, тишины и покоя. Берегите себя. Будьте здоровы. Спасибо. Спасибо заранее. Приходите на обед. Все кипит. Поделимся последней крошкой.